потанцевали и растаяли. Ничего подобного, мы лучше всех. А мы свергли молнию на снежинок. Итак, мы победители. Нет. Мы побеждаем. В смысле? Принято? Кто из нас побеждает, мы сейчас поймем. Каким образом? Самые главные... Значит, вознаграждение для артиста. Сейчас вспомню, что там. Тарелка борща. Нет, не тарелка борща. Нет, не шашлык. Аплодисменты. Значит так, нужно ушами хлопать. Ногами топать. Глазами кричать. Ротом молчать. Итак. Запамятовала бабушка. Вы что думаете? 102 года мне вчера исполнилось. Вы что думаете? Итак, на счет три. Кричим, орем, стучим. В общем, все делаем так, чтобы мы выиграли. Надо орать так, чтобы стены задрожали, чтобы много свалилось. Итак, раз, два, три. Самое главное, чтобы вы были здоровы, слушались маму и папу и, конечно же, хорошо учились. Ну, наконец-то, Дедушка Мороз, ты к нам добрался, Снегурочка. Правда, мы рады Деду Морозу со Снегурочкой? Да, я тоже очень рад с вами попасть. А ну-ка скажите, а почему у вас тут так шумно было? Здесь баба-яга. Баба-яга! Баба-яга! Да! И здесь она! Да! Она хотела вам праздник испортить. Да! Баба-яга, ну подойди к нам. Подойди. Что? Я? Подойди к нам. Опять же, мне тут хорошо. Уютно и тепло. О, самое лучшее место. Мне нельзя говорить. А можно курить? Я так это за тебя могу. Да. Ну что, заморозим ее, да? Да. Заморозили, будут веселиться. Это что такое? Что за дискриминация? Да вы кого заморозить собираетесь? Готовы сказать? Я веселила тут всех. И меня ждет успех. На подиуме. Ну, в таком случае я предлагаю простить Бабайгу. Да, да. Телефончик, пожалуйста. Твоя за телефон. Не нужен, модель старая. Ну что, ребята, я нужный хоровод и вместе с Бабьей спою мою любимую песню. Мурочка, ты мой бабёшечек. Да, именно да. Ура! Пожалуйста, Джек, Но для начала, ребята, нам что нужно сделать? Чего на елочке не хватает? Скажите. Огней! Каких огней? Куриных ляшечек! Давайте на счет три дружно крикнем. Елочка горит! Готовы? Кричимся. Раз, два, три! Елочка горит! А ну-ка громче! Раз, два, три! Танцуем. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метели пела песню, кусты елочка бай-бай. Мороз слишком уход и раз, на три не замерзай. Елочка скакал, порою волк сердит его кусок.
квитация. Теперь она нарядная, на праздник на пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Рассказать новогоднее стихотворение. Вот богатырь тянет вот руку. Ох, какой трон для Деда Мороза. Ну-ка, трон, повернись. Ну-ка, деда, улыбнись. И садись. И садись. Сесть, дед всегда успеет. Пока присядет, правильно, Бабьяга. А тебя мы посадим. Ну давай. Это ты чего? Новый год поймаю я снежинку белую. И тут же загадаю я желание смелое. Чтобы люди всей земли были счастливы, здоровы. В этот год чудесный и новый. Чтобы каждого ребенка папа с мамой так любили. Чтобы знал малыш пеленок, чтобы прибыль. Молодец, подарок будет в конце, договорились? Сначала стихи, потом подарки. Эх, Дед Мороз! Портишь ты надежду! Расскажешь? Давай, ну пожалуйста. Ой, вы, какая тебе. Давай, лисичка, сестричка. Какая стесняшечка. С Новым годом, с новым счастьем. Мы спешим к вам залететь. Пусть подарите нам. Что? Стишочек. Браво, молодец! Так, готово? Давай. Скромняшка. Давай громко. А я даже умная. Как и я. Молодец! Давай, зайка! Давай, вот так, молодец! Нам праздник! С Новым годом! Молодец! Сказка новогодняя! Молодец! Давай дальше. Будем учить делать. Делать Новый год всех радостно. Будем всех пугать. Раздеять. Молодец. Так, так, так. Повернись к нам передом! Воу, воу, тут папарацци работают! Новый год! Скоро елка к нам придет! Бабьяга, подсказывай слова! Как? Новый год, Новый год! Он нам чудо принесет! Придет нам Баба Ёшка и сыграет на гармошке. А я стою и улыбаюсь. Новый год, в небе звездный хоровод. В этот праздник новогодний можно всех себе заиграть. Ну что, немножечко потанцуем, а потом дальше продолжим, хорошо? Да. Просто, просто мы маленькие звезды. Люблю тебя.
большими ушами. Нам надела оса, начну познакомиться и пощекотать, а после не ужалить. Девочки-мальчики, сладкие как воронежки, а на них пошили башмаки. Это бар-бар-барбарики, крючки как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на них пошили башмаки. Старый Дед Мороз! А я выдаю. Ребята, кто еще не рассказал? Давайте, кто следующий? Ты не рассказал, ты с ними какая красивая у тебя там кольчуга. Браво, молодец, подарок будет, но чуть позже. Так, кто еще? Шумно стало вдруг под Новый год. Это Дедушку Мороза удивить решил народ. Долго спорили, решали, подарок деду выбирали. Браво, молодец! И Деду Морозу даже подарок выбирали. Дед Мороз, Дед Мороз, пилой, молодец, дай пять. Молодец. Кто еще? О, песня. С Новым годом поздравляем, я от всей души желаю море счастья, море смеха и во всех делах успеха. Всех желаний исполнения и во всем только везенья, крепкого здоровья впрок и волшебных дней глубок. Браво, молодцы! Надо было еще потанцевать. Кто еще? Бабьяга, может, ты? Я всегда расскажу. А, не, не на любой мотив. Вот, смотри, Дедушка Мороз. Ангелочек рассказывал. Белый снег пушистый. Белый снег пушистый. Молодец! Молодец! Прям как Бабьяга, просто так пройти. Кто у нас еще? Ну что, готов выслушать стихотворение Бабьяги на тему Маяковского? Маша, просто будем смотреть друг на друга и улыбаться. Что ты, кошечка, что ты сказала? Кошечка, давай посмотрим друг на друга и улыбнемся просто тогда. Бесим. Не хочешь. Дедушка Мороз, она подержала тебя за руки и загадала желание, да, Машка? Оно обязательно сбудется, верь. Кто еще? Так, Дед Мороз, готов выслушать? Все рассказать? Да. Да. Давай, Ега. На колени сядешь? Здравствуй, дед! Просыплешься, какаши! Здравствуй, Дедушка Мороз! Ты подарки мне принес! Отвечай скорей! Иначе съем всех здесь детей! Если подарочек не дашь, значит, будет баш на баш! Так вот просто не сиди! Иди за мешочечком! Иди! Чего сидишь, смеешься? Бабе, подними ус! Улыбнешься! Так, я сочиняю... Все рассказали!
Все, тогда немножко потанцуем еще, а потом подарочки. Договорились? Да. Давай. Нет, или подарки, или подарки. И рассмотри, сколько мальчиков хороших, посмотри. И рассмотри, и рассмотри, сколько девочек хороших, посмотри. Мы за руки возьмемся, встанем в хоровод, попляшем, посмеемся и встретим Новый год. У Дедушки Мороза всегда полно хлопот, но никогда не поздно нам встретить Новый год. И раз, два, три, и раз, два, три, сколько мальчиков хороших, посмотри. Все, ближе.
Сейчас произойдет чудо фильме. Садись, закрой глаз. Чудо чудесное. Закрыли глазки, я за всеми слежу. На всех гляжу. Закрыли глазки, закрыли. Закрыли глазки. Чудо сейчас произойдет. Все глазки закрыли. В этот праздник, Новый год. Сидите, не зевайте. Ну-ка, глазки закрывайте. Ангелочек поторопился. Предлагаю всем сфотографироваться. Бухгалтерию напишу, да?